9 декабря в России отметили День Героев Отечества. Во Владикавказе этот праздник начался с возложения цветов к памятнику Петру Барбашову. Именно в этих местах молодой сержант, закрыв собой вражеский дзот, дал возможность товарищам выполнить боевую задачу. Таких примеров отваги немало. Северная Осетия дала миру 79 героев Советского Союза и 13 Российской Федерации, 6 из которых были награждены посмертно. Одним из них был Заур Джибилов. 2 года назад младший лейтенант ценой собственной жизни предотвратил крупный теракт. Сослуживцы, близкие родственники и друзья почтили память героя. В честь Дня Героев Отечества школьники выстроили на площади Плиева слово «Владикавказ». 550 человек из 12 школ города тщательно готовились и провели несколько репетиций. Под песню о столице родной республики в исполнении Руслана Кабалоти в небо взлетели 2500 воздушных шаров. Певец рассказал, что в его семье тоже были фронтовики. Хотелось бы соответствовать этому имени, соответствовать этому уровню, который мой старший, эту планку, которую он поднял, надо ей соответствовать. И поэтому я стараюсь, работаю над тем, чтобы мои шаги были правильными и во благо и моего края, во благо моей страны, во благо моей семьи. И я хочу быть достойным наших старших. В преддверии новогодних и рождественских праздников места массового скопления людей проверят пожарные и кинологи. О состоянии антитеррористической защищенности и противопожарной безопасности сегодня доложили главе Северной Осетии Таймуразу Мамсурову. В праздничные дни по всей республике пройдет более 1000 различных мероприятий. За порядком будут следить сотни полицейских. В новогоднюю ночь к патрулированию подключат свыше 100 военнослужащих. В эти дни запрещена парковка автомобилей вблизи мест, где пройдут новогодние елки и концерты. Также нельзя использовать салюты и фейерверки без соответствующего разрешения. Незаконные постройки, прорванные трубы и разбитые дороги. Горожане обратились к главе администрации Владикавказа Сергею Дзантьеву со своими проблемами в надежде получить помощь. Один из самых актуальных вопросов – дорожный. К некоторым домам отказываются подъезжать таксисты. По словам Сергея Дзантьева, все дело в нехватке финансов. На полную реконструкцию одной улицы необходимо в среднем около 30 миллионов рублей. Средства на решение дорожных проблем на 2015 год еще не выделены. По словам мэра, как только финансы поступят, проблемами займутся вплотную. Выслушав граждан, Сергей Дзантьев сразу дал поручение ответственным структурам. В ближайшее время они займутся решением этих вопросов. Следующий прием планируется в марте. Мы заедем, посмотрим в январе, какие будут деньги, оттуда будем исходить. Пока приняли к сведению. В преддверии Нового года вынужденным переселенцам из Украины, оказавшимся в Осетии, решили помочь сотрудники республиканского МЧС. В пункты временного размещения в Беслане и Владикавказе они привезли теплые вещи и обувь. Не забыли и о малышах, для них подготовили сладкие подарки под елочку. Со всеми беженцами пообщался начальник республиканского МЧС Александр Харужий, он предложил помощь в решении организационных вопросов. В основном просьбы касались оказания медицинской помощи и регистрации по месту жительства. Харужий выслушал каждого, записал все просьбы и обещал разобраться. Асламбек Дзгоев, тренер, воспитавший целую плеяду знаменитых чемпионов. В память об этом удивительном человеке сняли документальную картину «Глыба». На премьеру фильма пришли именитые ученики и близкие. Будучи тренером-философом, Дзгоев разработал уникальную методику и добился феноменальных результатов. Ему удалось вырастить и сына чемпиона, что является редким случаем в мировой тренерской практике. Из его зала вышли чемпионы Европы, мира и Олимпийских игр. Некоторые из них продолжили дело своего наставника и стали заслуженными тренерами Советского Союза и России. Асламбек Захарович Дзгоев был невероятно силен, и ничто не могло его согнуть. Это было его ключевое качество. Потом мне вообще кажется, что все, кто с ним соприкасался, становились лучше, сильнее, умнее.